Жизнь есть разум. Ошо. Разум – это не достижение. Вы рождаетесь разумными. Деревья разумны по-своему. У них достаточно разума, чтобы жить собственной жизнью. Птицы разумны, разумны животные. Фактически, религия подразумевает под Богом не более чем то, что Вселенная разумна, что всюду в ней скрыт разум. И если у вас есть глаза, чтобы видеть, вы увидите его всюду. Жизнь есть разум. Ошо.